Всем доброго дня, вы снова на YouTube-канале Казахстанской Федерации Триатлона. Триатлон Дайджест, вот такую программу мы решили запустить. Говорим о триатлоне мировом, казахстанском, обсуждаем все последние события. Ну и, наверное, стоит начать, я думаю, с мирового масштабного мероприятия, которое вот на днях завершилось в Токио. Олимпийские игры, 32-е летние, прошли в столице Японии, и нужно сказать, что прошли они очень красочно. Может быть, не так пафосно, да, как мы привыкли видеть другие мероприятия, но получилась она очень сдержанно, красочно и, на мой взгляд, очень лаконично. В преддверии и в постпандемийный период, я думаю, это самое то, что и нужно было. Праздник спорта, праздник того, что, наверное, эмоций не хватало обычному зрителю, любителю спорта и вообще обычным людям. Ну и давайте, конечно же, к триатлону, как он проходил на Олимпийских играх, что было интересного в этой дисциплине и как вообще развивались события. Открылся триатлонный день или этап стартом мужской гонки. Все это уже проходило на первой неделе. В понедельник, 26 числа, согласно календарю, мужчины открывали. И нужно сказать, что царила просто страшная обстановка в плане погоды, потому что очень многие жаловались, и атлеты, и делегаты, все выговаривали за то, что большая повышенная влажность, плюс высокая температура, и нужно что-то с гонкой делать для того, чтобы она действительно состоялась. В итоге старт был перенесен на целых 3 часа. Если изначально планировалось старт проводить в 9 часов по токийскому времени, то в итоге перенесли его на 6 утра. Но, как отметили многие атлеты еще после гонки и говорили до, что это не особо повлияло на температурный режим, но немножко смягчило саму гонку. Для кого она получилась лучше, для кого хуже, наверное, говорят сами за себя результаты. Но без форс-мажорных обстоятельств тоже не обошлось. Так, в день мужской гонки, перед самим стартом, у организаторов прям такой случился маленький казус. Телевизионная лодка, которая была бродкастер под трансляцию, вовремя не отплыла от понтона. И в связи с этим на старте возникла заминка. Часть понтона успела стартовать, а часть, к сожалению, пришлось дождаться, пока эта лодка с камерой должна была отплыть на определенное расстояние, чтобы не повредить, не задеть никого из атлетов. Вот такие казусы даже случаются на Олимпиаде, на мировых стартах, не говоря о том, что происходит на внутренних. Поэтому вот задумайтесь, да, на какова ответственность и какова вероятность того, что можно допустить ошибку, даже вот на таких мероприятиях. Ну, давайте непосредственно к самой гонке. Она получилась очень любопытной, очень интересной. Фаворитами этой гонки, как и, наверное, никого не удивительно, все ожидали увидеть британцев, ждали очень много, наверное, от французских триатлетов. Конечно же, очень большие авансы выдавались испанцу Марио Мово, но и куда же без норвежцев в современном триатлоне. Так вот, Кристиан Блуменфельд, человека, на которого, я думаю, большинство специалистов, людей, которые следят за мировым триатлоном, ставили, вот он их заявки и оправдания по полной программе воплотил в жизнь. Блуменфельд стал олимпийским чемпионом токийских игр, причем на 11 секунд сумел он опередить представителя Великобритании, я бы даже сказал, наверное, может быть, новое поколение, да, Алекса Ю, человека, за которым в ближайшие, может быть, пятилетку или десятилетие мы будем следить в мировом триатлоне. Алекс Ю уступил 11 секунд, и было вот такое ощущение, что где-то рядом, может быть, если бы чуть-чуть дистанция подлиннее, да, глядишь, Алекс Ю сумел бы Блуменфельда достать. Но вот все решилось в концовке, все решилось на беговом этапе, где норвежец оказался сильнее. Бронза отправляется в Новую Зеландию, с чем мы поздравляем Хайдена Вилда. Он показал отличный результат, он сумел не только преодолеть эту гонку, но и закончить ее на 3-м месте. Нужно сказать, что по итогам гонки 2 человека сошли, с этой дистанции не сумели закончить, а так, в принципе, можно сказать, что не было круговых, да, не было отстающих, кто потерял много времени. Было много людей, которые нахватали глупых штрафов, так, в частности, один из братьев Полянский не попал своей шапочкой после водного этапа, за что схлопотал штраф вот такой маленький, но тем не менее мелочь, но
этим он был наказан. Так что вот такой пьедестал почета у мужчин получился. Норвегия, Великобритания, Новая Зеландия. Кто ставил на норвежца, я думаю, что те, в принципе, наверное, обрадовались. Но действительно, Кристиан Блюменфельд очень здорово подошел к этой гонке. Он показал хорошее качество не только в отдельно взятых видах, но именно суммарно продемонстрировал хороший класс. Хотя время на транзитке у Блюменфельда не было каким-то выдающимся, и он не показывал там какие-то быстрые секунды. Но вот именно все делал на трассе. Что касается женской гонки, там тоже спустя сутки случился форс-мажор, но тут уже ничего не зависело от организаторов, там больше зависело именно от погоды. Погода вмешалась. Старт, который должен был тоже состояться в 6 утра, был снова перенесен, но на сей раз перенесен уже из-за погоды. Маленький тайфун, который бродил рядом с Токио, с островами, помешал вовремя начать проведение этого мероприятия, поэтому сначала отложили на полчаса, потом еще на полчаса, и вот он, долгожданный старт женской гонки, наконец-то состоялся. В этом плане со стартом было все в порядке, ничего девушкам не мешало. 54 атлета вышло на старт, и нужно сказать, что из 54 атлетов на финиш добрались только 34. 20 человек по тем или иным причинам просто не закончили гонку. Кто-то снялся, кого-то догнали на круг. В общем, вот по таким или иным причинам многие не финишировали. Но те 34 человека, которые закончили гонку, они, конечно, большие молодцы. Кто победил, кто стал олимпийским чемпионом? Тут, наверное, и гадалки, да, ходить не нужно было. Тут было все понятно, может быть, заранее, если вдруг какой-то форс-мажор бы с ней не случился. А этого не произошло. И Флора Далфи, представительница Бермудов, завоевала эту золотую медаль. Для Бермудов это вообще тоже такое историческое достижение, потому что не так часто эта страна завоевывает вообще какие-то олимпийские медали, а тут сразу золото. Я думаю, что это для Бермудов такой настоящий праздник, плюс еще и в триатлоне, где делались большие ставки. Второе место досталось снова представителям Великобритании, Тейлор Браун. Ну а бронза отправилась в Соединенные Штаты Америки Кэти Зефферс. Вот так вот это прошла гонка, но нужно сказать, что здесь борьбы, наверное, в женском триатлоне получилось меньше, чем в мужском. Если отставание между золотом и серебром уместилось в 11 секунд, то здесь Флора Даффи с большим запасом, да, 74 секунды. Минуту и 14 секунд она привезла ближайшим конкурентам. Она финишировала в гордом одиночестве, могла спокойно себе позволить финиш, покрасоваться перед камерой для объективов, фотоаппаратов. В общем, все как и делает обычно на любом старте представительница Бермудов. Вот такая гонка это получилась. Смотрелось это все очень зрелищно и ярко. И вот после индивидуальных гонок, после мужской и женской гонки, все были в предвкушении и в ожидании именно микс эстафеты. Это дебютная программа в триатлоне. Потихоньку она добавляется, и вот эта микс-эстафета, наверное, к ней было повышенный интерес, было повышенное внимание, потому что любопытно же все-таки, как это все пройдет, да, и как это понравится организаторам, и как это понравится Международному олимпийскому комитету. Но, судя по реакции и судя по самой гонке, я думаю, что все остались довольны. Не только люди, которые оказались на пьедестале почета, а вообще по смотрибельности эта гонка получила просто, наверное, самый наивысший рейтинг по итогам всей триатлонной программы. Как проходила эта гонка? Ну, во-первых, давайте о фаворитах, да. Сборная Франции, сборная Великобритании, это, наверное, были одни из главных фаворитов. Также к фаворитам относили бельгийцев, представителей Нидерландов, потому что на этапах Кубка мира, где проходила эстафета, они показывали очень хорошие высокие результаты. Конечно же, сборная США, без нее никуда, там очень хороший ровный состав, может быть, не обладающий там супер, да, атлетами, но именно по командной дисциплине сборная США по ровности состава давала фору всем. Вот, наверное, все те же самые люди, которые были представлены. С первого этапа потихоньку, шаг за шагом, сборная Великобритании захватывала лидерство. И главная задача была перед последним четвертым этапом все тому же Алексу Ю привести хороший задел и тот запас, которым бы он спокойно отработал плавание вело и уже на беге бы со своими конкурентами в случае чего разобрался. Так все и сделали британцы, отработав просто на повышенных тонах. Привезли хороший гандикап в 27 секунд перед ближайшими конкурентами американцами. И затем, собственно говоря, Ю отправили
туда, к финишной прямой, для того, чтобы он спокойно разбирался. Но не тут-то было. Французы навели шороху на последнем этапе, и было очень любопытно наблюдать, как эти 27 секунд просто были отыграны. Но дальше видно было, что, разложившись на плавании и на велоэтапе, у французской команды не нашлось уже аргументов именно на беговой части. Поэтому какое-то время полидировав, какое-то время, может быть, отработав вторым, французы все-таки финишировали третий. Но а серебро, наверное, вполне заслуженно досталось представителям сборной США. Кто смотрел эту гонку, тот, наверное, может разделить со мной мнение и сказать о том, что эта гонка была смотрибельна, она проходила очень динамично, и вот эти 1,5 часа вплоть до последнего этапа, вплоть до финиша держали в напряжении. Что касается, наверное, пьедестала почета, то тут все справедливо. Нужно отдать должное французам. Напомню, следующая Олимпиада будет именно в Париже через 3 года. Так вот, сборной Франции, я думаю, нужно чуть-чуть подтянуть девчонок, и тогда у них в Париже на домашней Олимпиаде все должно получиться. Вот если бы не девочки, хотя, наверное, специалисты триатлона и сами атлеты скажут, что у Франции с девчонками все в порядке. Но, наверное, ну вот в эстафете в тот день у них многое не получилось, и именно вот эти все провалы и отставания были за счет именно женской части. А так мужчины у французов сработали, я бы сказал, наверное, ну, на 5 с плюсом. Вот такие итоги. Можно сказать, что да, кто-то скажет, что фавориты побеждали. Я скажу, что так оно и есть, и где-то немножко было неожиданных результатов. Но и можно сказать, что золотые медали, да, отправились в разные страны. Отправились в Норвегию, на Бермудские острова и, собственно говоря, в Великобританию. Сборная Великобритании по командному зачету в триатлоне стала лидером, потому что они собрали, можно сказать, полноценный набор. 1 золото и 2 серебра, и я думаю, что этим они могут гордиться. Сборная США стала вторыми, ну и вот Норвегия и Бермудские острова этот список, скажем так, дополнили вместе с Новой Зеландией. Ну что, подвели итоги Олимпийских игр, посмотрели триатлон на Олимпиаде. Ближайший международный старт пройдет уже совсем скоро, 13-15 августа в Монреале пройдет Кубок мира по триатлону. И там, кстати, тоже снова заявлена микс-эстафета, поэтому будет любопытно понаблюдать именно за эстафетой там, как вообще изменится ли ситуация и изменится ли подиум, что мы там увидим. Так что следите, заходите на сайт, и на Казахстанской Федерации триатлона будут новости, и на сайте ITU. Ну и что касается, давайте, внутренних стартов. Напомню, что последний старт у нас проходил в городе Костанае. После этого появились новости о том, что отменили старт в Павлодаре, отменили старт в Саране, и все с волнением ждали вот новостей по поводу Ironman и чемпионата Азии. К сожалению, эти новости оказались нерадостными. В связи с пандемией, да, и в связи с обстановкой ковид в стране стало понятно, что число людей, которые заболевают, возрастает, соответственно, под угрозой все старты. Так оно и произошло. Буквально в начале недели прошлой было объявлено о том, что Ironman отменили старт и отменили старт чемпионата Азии. Хотя уже были заявки предварительные от делегатов, и готовились и Казахстанская Федерация триатлона, и готовились Ironman по полной программе. Но вот такие вмешались обстоятельства. Нужно сказать, что не посыпайте голову пеплом. Нужно сказать организаторам большое, во-первых, спасибо каждого мероприятия за то, что они вкладывают свою душу, они готовятся независимо от того, какое будет решение. До последнего я знаю, что штаб Ironman во главе с Алексеем Сидоренко проводил последние мероприятия, и вот вплоть до, когда уже только окончательно стало известно, вот только тогда прекратились все работы. А так все до последнего, все в онлайн-режиме готовились по полной программе. Но, к сожалению, старт не по вине организаторов, а старт по вине, ну вот кого винить в этой ситуации? Наверное, только ковид и остается винить, который не позволяет нам в привычной жизни перейти и работать, соревноваться, жить и, в общем, наслаждаться теми днями, которые это было несколько лет назад. Да? Поэтому чуть-чуть нужно потерпеть. Что касается предстоящих стартов, то ближайший старт запланирован на 12 сентября, это Актюбе, где пройдет дистанция суперспринт у профессионалов и возрастных категорий, плюс в Актюбе заявлены паралимпийцы и плюс ко всему, конечно же, Age Group. На днях уже будет открыта регистрация на сайте Казахстанской Федерации триатлона, поэтому следите за новостями, следите,
не упускайте все это в соцсетях, будет расписано, и не упускайте возможность приехать в октябре, посоревноваться, вспомнить еще раз, что такое триатлон. Поэтому я думаю, что если вы готовились к старту Ironman или к чемпионату Азии, то вот вам, пожалуйста, возможность выступить и вот этот весь тренировочный процесс в этом воплотить. Следующий старт после октября запланирован на конец сентября, 25 число. Это у нас финал Кубка Тимирада. Это будет как у профессионалов, так и у Age Group. У Age Group будет половинка. Если до начала сезона говорилось о том, что в финал могут попасть только те, кто выигрывали кубки, да, этапы различные, кто шел в лидерах Кубка Тимирадам, то сейчас Федерация триатлона пошла на шаг того, чтобы допустить абсолютно всех. Поэтому следите опять же за новостями в соцсетях. Ждите, когда откроется регистрация, и мы вас всех приглашаем на старт и в октябре, и в Актау. Понятное дело, что где-то это может быть далековато, да, кто-то может быть планировал совсем другие мероприятия, но мы будем вас видеть именно в Актау, в октябре. Приезжайте с радостью. Проведем, поболеем и будем за вас переживать на каждом старте. Ну и такая маленькая информация по поводу медалей. Кто не получил свои медали и был заявлен в Павлодаре или Саране, то вот кто приедет в октябре или в Актау, то там эти медали может свои получить. Если же вы пропускаете эти старты, то при помощи почтовых отправлений уже лично, персонально к вам эти медали будут отправлены. Напомню, тем атлетам, которые заявились и подали заявки на старт в Павлодаре и Саране. Поэтому ждем вас 12 и 25 сентября на стартах под эгидой Казахстанской Федерации триатлона. И, собственно говоря, уже в конце месяца поговорим о том, как идет подготовка, что будет интересного и как вообще развивается триатлон не только в нашей стране, но и в мире. Вот такой был краткий итог всего происходящего за этот период времени. Подписывайтесь, ставьте лайки, дизлайки, не забывайте смотреть наш YouTube-канал, ну и следить за новостями на официальном сайте Казахстанской Федерации триатлона. На этом все. Болейте на здоровье!